Ну, какой ветер у нас сорвало на востоке. Ужас, какой ветер. Все бачки повалило мусорные. Что-то на востоке там какие-то полотна улетели. Да. Сдуло весь лед. Ты зря сюда вышел, тут все как дует, воет. Птички бедные лететь не могут. Ой, сейчас стукнет ее. Хоть бы уж не летали бы. Да. Пошли, заходи, Юпуш, заходи. Ну да, заходи, я тоже пойду, заходи. Ну какой ветер. Заходи. А то закрой, там останешься жить. Ну. Весь день света не было, воды до сих пор холодной нет, да, Юки? А мы развлекаемся, что нам еще делать? У нас хоть свет был, у дочери вообще света даже не было. Сегодня ночью дуло, это жесть какая-то. Окна повылетают. Да, Якунь? Теперь играем, развлекаемся, да, Якуш? Что делать? Интернета нет.